Господин председатель, поздравляем Бахрейн со вступлением в обязанности председателя Совета в апреле. Признательно американскому председательству за руководство Совета в марте и, в частности, за их экскурс в историю первых лет Совета Безопасности в Нью-Йорке. Благодарим бахрейнское председательство в лице министра иностранных дел Абдулатифа Аз-Заини за организацию первого в истории Совета Безопасности брифинга по взаимодействию между Всемирной организацией и Советом сотрудничества арабских государств Персидского залива. Признательны помощнику генерального секретаря Халиду Хьяри и генеральному секретарю СС АГПЗ Джасиму Аль-Будейви за обстоятельные доклады. Считаем проведение сегодняшнего брифинга своевременным, прежде всего в контексте нынешнего беспрецедентного витка насилия в регионе Большого Ближнего Востока, который, к сожалению, затрагивает и дружественные России государства, включая страны СС АГПЗ. При этом не можем согласиться с однобокими ремарками о первопричинах текущей конфронтации. Впрочем, попытки исказить реальную картину событий и причинно-следственную связь вполне укладываются в нескрываемое стремление внерегиональных сил наживаться и получать выгоду от множащихся в регионе очагов хронической нестабильности. Со своей стороны хотели бы вновь напомнить, что нынешняя ситуация сложилась не в вакууме, а стала прямым следствием неспровоцированной агрессии Соединенных Штатов и Израиля против суверенной территории Исламской Республики Иран. Вашингтон и Западный Иерусалим не могли не осознавать всю тяжесть последствий своей военной авантюры для стран региона. Ежедневно гибнут ни в чем не повинные люди, включая женщин и детей. Масштаб ущерба энергетической и другой жизненно важной инфраструктуре в Иране и аравийских монархиях растет ежеминутно. Непоправимый урон наносится не только региональной стабильности, но и глобальной продовольственной, энергетической безопасности и в целом мировой экономике. Об этом наглядно свидетельствуют соответствующие оценки и прогнозы профильной структуры ООН, волатильность цен на глобальных рынках, перебои в поставках энергоресурсов и удобрений. В очередной раз призываем к незамедлительному прекращению всех боевых действий, несущих разрушения и страдания мирному населению. Россия готова содействовать поиску путей урегулирования нынешней конфронтации на политико-дипломатической основе при соблюдении международного права и при учете законных интересов вовлеченных государств. Подтверждаем нашу твердую приверженность суверенитету, территориальной целостности всех стран региона. С каждым днем становится все очевиднее, что первый шаг на пути к деэскалации – прекращение ударов Вашингтона и Западного Иерусалима по иранской территории и остановка ударов Ирана по территории арабских государств. Пора остановиться и прекратить опасные игры с огнем, грозящим перерасти в полномасштабный не только региональный, но и глобальный пожар. Господин председатель, разделяем прозвучавшие сегодня оценки о важности активизации взаимодействия по линии ООН, СС, АГПЗ, как двух организаций, выступающих в пользу обеспечения мира и безопасности в региональном и глобальном масштабе. Поддерживаем такое сотрудничество в духе нашей традиционной убежденности о необходимости учета мнений региональных организаций в работе Совета Безопасности на тех направлениях, которые имеют к ним непосредственное отношение. Исходим из того, что СС АГПЗ является объединением политико-экономической направленности. Убеждены, что входящим в него нашим аравийским друзьям есть чем поделиться с Советом Безопасности в плане анализа ситуации в регионе залива, выработки совместной реакции на актуальные вызовы и угрозы, продвижения социально-экономической объединительной повестки. У нас, в свою очередь, налажен регулярный обмен мнениями с Советом стран залива по различным темам, представляющим взаимный интерес.
Плотный политический диалог закладывает прочную основу и для дальнейшего поступательного развития всего комплекса торгово-экономического и инвестиционного взаимодействия между нашей страной и аравийскими партнерами. Господин председатель, страны-участницы СС АГПЗ по праву занимают место одного из ключевых центров формирующегося многополярного мира, последовательно укрепляет свой авторитет в качестве важных игроков на мировой арене. В рамках нашего регулярного диалога с этой региональной структурой особое внимание уделяли и уделяем продвижению предлагаемой Россией концепции безопасности в Персидском заливе, направленные на поддержание в этом стратегически важном регионе добрососедских отношений между всеми прибрежными государствами. Мы говорили об этом еще давно. Актуальность российских наработок и соображений подтверждается последними событиями в регионе. Всегда подчеркиваем, что изложенные в нашей концепции идеи, в проекте нашей концепции идеи, не являются окончательными. В отличие от западных коллег, мы никогда не навязываем готовые рецепты или свою точку зрения как единственно правильную. Наоборот, приглашаем наших ближневосточных друзей к конструктивной дискуссии с целью поиска совместных решений, которые отвечали бы интересам прежде всего самих регионов. В заключение хотели бы поблагодарить бахрейнских коллег за инициативу принять по итогам сегодняшнего заседания заявление председателя Совета Безопасности о взаимодействии ООН и СС АГПЗ. Отмечаем конструктивный подход автора к согласованию текста и тот факт, что нам всем удалось выдержать документ в деполитизированном ключе. Благодарю вас.